सबके थे जो अभिलाषाएं कर दी पूरे बही धाराएं चरणों में तेरे शीश नवाकर हृदय से फूटी प्रार्थनाएं सबके थे जो अभिलाषाएं कर दी पूरे बही धरती पर सब लोगों में पूजा तेरी देती अमृत इस धरती पर सब लोगों में तेरी इच्छा से है बहता मधुरस बच्चों क्षमाशील तू है वो झरना ज्ञान की देवी माँ
क्षमाशील तू है वो झरना ज्ञान की देवी माँ तू करुणा आदि अनादि तू ही भवानी सहजदायिनी तू निर्मल माँ मोक्ष है मिलता तव चरणन में मोक्ष है मिलता So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra. And say Atharvashesh. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वं सर्वं संविदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा नित्यम् ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवो उत्तरात्तात् अवदक्षिणातात् अवचोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दा द्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः
Vam Riha Trayatitaha Vam Kala Trayatitaha Vam Vastra Sitosri Nityam Vam Shakti Trayatmakaha Vam Yogino Dhyayanti Nityam Vam Brahma Vam Vishnu Vam Rudra Vam Indra Vam Agni Vam Vayu Vam Surya Vam Chandrama Vam Brahma Bhupurva Svarom Karnadin Purva Mucharya Karnadin Tadantaram Anuswara Parataraha Ardendu Lasitam Karina Vidam Etatta Manusvarupam Gakaro Purva Rupam Akaro Madhyam Rupam Anuswara Shantarupam Bindu Rutta Rupam Nada Sammanam Sauhita Sambi Saisha Ganesha Vidya Ganaka Rishi Nitre Gayatri Chandaha Om Netaya Namaha Om Ganapataye Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakrakundaya Dhimahe Tanno Danti Prachodayat Ekadantam Chaturahastam Pashamanko Shadharanam Radam Chavaradam Hastaira Dhimanam Mushaka Vajam Raktam Lambodaram Shurpakarnakam Raktavasutam Raktajandhanulipkagam Raktapushpai Supujitam Bhaktanum Kampinam Devam Jagatakaranam Achyutam Ave Bhutam Vishtayadav Seha Purushat Param Evam Jayati Yonityam Sai Yogi Yoginam Varaha Namo Vratapataye Namo Ganapataye Namo Prathampataye Namaste Su Lambodaraya Ekadantaya Vigna Nashine Shiva Sutaya Shri Varada Murtaye Namo Namaha Sakshat Shri Ganesha Swagaji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Здесь мы тоже разотрем ладони. Откроем ладони, попоем ом. Поднимем и уравним поле. Откроем ладони, внимание поднимем, немножко побудем медитацию. Внимание направим на основание ладони, на первый центр. Шри Ганеша. Откроем левую руку, правую направим к земле.
Внимание дадим на левый канал. Про себя попросим. Мать Земля, пожалуйста, очисти наш левый канал. Шри Махакали Бхайрава. Положим правую руку на левое подреберье. Утверждаем: мать, я сам себе учитель, я сам себе хозяин. Шри Адигуру Дататрея. Опустим правую руку на левый свой дистан. Мать, пожалуйста, дай нам чистые знания. Правую руку откроем, левую положим на правую свою сторону. Мать, я ничего не делаю сам. Ты руководишь моими делами и поступками. Шри Сарасвати Брахмадева. Левую руку положим на печень. Мать, пожалуйста, сделай чистым наше внимание. Пусть внимание будет только на духе. Шри Нирмала Читта. Правая рука открыта, левую поднимем в эфир. Внимание направим на правый канал. Мать, пожалуйста, очисти наш правый канал. Шри Маха Сарасвати Хануман. Левую руку откроем, правую руку положим на сердце. Мать, я дух.
Шри Шива Парвати. Переместим правую руку на Лалита Чакру. Мать, пожалуйста, отрегулируй работу Лалиты Чакры и всего левого канала. Шри Лалита Чакра с вами. Правую руку откроем, левую положим на Шри Чакру. Мать, пожалуйста, отрегулируй работу Шри Чакры и всего правого канала. Шри Шри Чакра с вами. Обе руки откроем. Внимание поддержим на указательных пальцах. На центральной решетке. Мать, пожалуйста, сделай меня человека коллективным, дипломатичным. Дай мне состояние непредвзятого свидетеля. Шри Радха Кришна. Внимание направим на безымянные пальцы. Центральную аги. Вверх над головой. Мать, я прощаю. Я всем все прощаю. Шри Мария Иисус. Внимание поднимем головой. Шри Кальки, Шри Матаджи. Немного помедитируем.
Все, сидим опять же. Итак, как же победить это эго, поскольку люди начинают постепенно его видеть? Это происходит. Они начинают видеть мистера эго. О, отлично, оно появляется, подает мне идеи, хорошо. Иногда вы чувствуете большую подавленность от мысли, что я отождествил себя с мистером эго. Хорошо, вы видите свое эго. Затем, когда вы видите эго, то что вы с ним делаете? Или если кто-то говорит, лучше следи за своим эго, что тогда происходит? Вы начинаете с ним бороться. Вы говорите, нет, я не буду ничего говорить, буду просто молчать. Пусть они говорят все, что им нравится. Тогда вы становитесь другого типа. Вы становитесь личностью, которая страдает от суперэго. То есть вы остаетесь с желаниями, но не действуете. И говорите, пусть другие нападают на меня, я не стану ни на кого нападать. Я буду очень осторожен, чтобы не быть агрессивным. Но что при этом происходит? То, что когда вы поднимаете левую сторону, я имею в виду левую сторону, которая переходит на правую, суперэго, она придавливает эго, но вновь отскакивает назад. То есть происходит своего рода колебание. В результате такого поведения, когда вы боретесь со своим эго, это эго усаживается вам на голову еще больше. Чем больше вы стараетесь побороть эго, тем больше оно садится вам на голову. Не нужно с ним бороться. Допустим, вы берете шарик и начинаете бить по нему. Он спружинит и вернет вам ваш удар. Вы бьете его, а он бьет вас. Итак, каким же способом уменьшить это эго? Как мы спускаем шарик? Точно так же. Возьмите булавку и уколите его. Просто посмотрите на себя и скажите, ну, мистер такой-то, как вы себя чувствуете? И посмейтесь над собой, скажите, о, вы были весьма несчастны, не так ли, когда увидели, что вас разместили не там, где положено? Хорошо, теперь получите от меня укол. Вот как вы его уменьшаете, наблюдая за ним, все время высмеивая его и втыкая в него булавку. Не разрушая или уничтожая, как это обычно делают люди. А фактически просто проделывая в нем отверстие. То же самое, если вы начинаете следить за собой и высмеивать. Только человеческие существа очень хорошо знают, как смеяться над собой. Ни одно животное этого не умеет. Если вы научитесь смеяться над собой, ваше эго уменьшится. А иначе это эго будет считать, что все, что бы вы ни сделали, отлично. Это должно быть сделано, то должно быть сделано. Я лучше всех, я все делаю правильно. И, возможно, вы кого-то мучаете, нападаете на кого-то. Возможно, вы просто играете на руку эго, как безумец. Возможно, вы и есть настоящий безумец, но не знаете, что вы таковы. Потому что с эго человек становится успешным, так сказать. Он становится очень выдающимся, сияющим, он побеждает во всех соревнованиях, и никто не смеет сказать ему ни слова, иначе просто получит от него кулаком в нос, понимаете? Также он становится очень могущественным и властным, и каждый жаждет такого поведения и положения. Но приходит время, когда человек осознает, что я повис в воздухе, я забыл свои основы, и теперь я должен спуститься. Как Шалтай-Болтай сидел на стене, а потом свалился с большим грохотом. Такая прекрасная вещь написана много лет назад.
И вся королевская конница, вся королевская рать не может Шалтая, не может Балтая собрать. Понимаете? Так что не будьте Шалтаем-Балтаем. И не живите с этой идеей быть Шалтаем-Балтаем. Это простой способ побороть ваше эго. И это очень часто происходит в сахаджа-йоге. Это обычное дело в сахаджа-йоге. Когда ваша кундалини сама, понимаете, создает такие ситуации, что вы поражаетесь своему эго. Вы не должны судить других. Просто смотрите на себя, поскольку это для вашего же блага. Если кто-то эгоистичен, для вас это не имеет никакого значения. Или не эгоистичен, не имеет значения. Единственное, что вы действительно должны сами видеть, это что такое хорошо и что такое плохо. Вот как это срабатывает. Иначе же, как я всегда говорю, если я даю лекцию, моментально мы начинаем думать о ком-то, кого считаем эгоистичным. На самом же деле я говорю каждому из вас увидеть его. Это было бы гораздо лучше. Итак, когда это эго покрывает полностью вашу голову, то вся сахасрара, которая изображена там как белая область, закрывается. Ваша брахмарандра, та часть, откуда должна выходить кундалини, также закрывается. Это очень сложно, все перекрыто. И проход здесь очень мал. Вы не способны открыть этот проход. Вы должны открыть его здесь. Поэтому это должно вернуться назад, вот так, а это должно подняться в центре, вот так. Только тогда кундалини может подняться. Что же происходит на этой стадии? Вы обнаружите, что у таких людей левая рука очень слабая, а правая рука дергается. Поэтому вы поднимаете их левую сторону и переносите на правую. Снова поднимаете левую и опускаете на правую. Снова поднимаете левую и опускаете на правую. То есть вы снижаете эго таким образом. И как только эго уменьшается, тогда вот это поднимается. И в промежутке появляется просвет. И затем вы поднимаете кундалини по центру. Кундалини проходит наверх, и затем вы завязываете ее. Это Шри Видья. Это знание Шри, Святого Духа. Все прочие знания о том, где вы должны сидеть по протоколу и кем вы являетесь, это все авидья и чушь. Читая списки «Кто есть кто», я не знаю, кем вы станете, монстрами или, возможно, личностью наподобие Франкенштейна. Это видья, Шри видья, это секретное знание Святого Духа, с помощью которого вы уравновешиваете свои эго и суперэго. Ваши желания и действия должны быть равны. И затем поднимайте кундалини и завязывайте ее наверху. Все эти дни люди, которые были реализованными душами, великие люди, пытались указать на проблемы эго. Говорили с вами. Они говорили, у вас не должно быть эго. Эго — это наихудшая вещь. Не нужно отождествлять себя с эго и все такое. И как только они это сказали, люди начали просто искать, как это сделать. И в этой своей деятельности они стали великими гуру, сами стали эгоистичными. Фактически же, вам не нужно делать ничего. То, что у вас есть, это не эго, а мираж эго. Вам действительно не нужно делать ничего. Все сделано Богом. Он творец. Он обладает великим эго.
Ваше эго – это просто копия, созданная искусственно. Подобно тому, как он создает цветы, а вы делаете цветы из пластика и говорите: «О, мы создали цветы». Он делает все. Это он тот, кто выражает свое эго, в то время как вам кажется, что вы сделали что-то. Это происходит с вами, когда вы получаете реализацию, когда ваша кундалини пронзает брахмарандру. Тогда вы обнаруживаете силу, текущую через вас. И когда вы кладете на кого-то свои ладони, то обнаруживаете, что его кундалини поднимается. И затем вы обнаруживаете, что можете чувствовать центры этого человека и блокировки его центров, и вы удивляетесь. Вы говорите: «Мать, как же так? Ведь только что ничего не было. Что же это вдруг со мной случилось?» Потому что ваше эго опустилось и стало единым с эго Бога. И вы даете выход этой энергии Бога. Вы играете роль инструмента, полой личности. И через вас проходит энергия Бога, которая делает настоящую работу, в то время как вы думаете: «Я делаю это, не имея реализации». Но после реализации вы просто чувствуете: «О, она течет через меня. Я могу увидеть, как она течет. Я вижу, как она работает». Это есть. Вы начинаете говорить в третьем лице. Вы не говорите «я». Вы просто говорите: «Это идет, это происходит, это не там, это заблокировано, то заблокировано». Вы говорите об этом в третьем лице. Вы не говорите «я заблокирован». Также вы не говорите «я поднял кундалини». Вы говорите: «Кундалини поднялась». Кто поднял ее? Вы никогда не говорите, что это вы подняли кундалини. Вы просто говорите: «Кундалини поднялась, она не восходит, она просто идет туда». Как если бы вы стали инструментом некой силы, которая течет через вас. И вот как мы становимся едиными с этим. И все наши кармы растворяются в А-карме. Кармы — это всего лишь результат ложных идей нашего эго. Когда эго нет, где будут эти кармы? Если нет никого, кто делает, и сам деятель пропал, тогда кто будет совершать кармы? И кто возьмет груз этих карм на себя? Как, например, существует организация. И она заявляет: у меня есть средства, у меня есть эти долги и все такое, понимаете? Но если это сообщество или организация исчезает, тогда у кого этот долг? Точно так же и вы, как эго, исчезаете. И влияние ваших карм не остается. Все кончено. Все это было, когда присутствовал мистер Эго. Когда же мистер Эго ушел, все долги и обязательства ушли вместе с ним. Теперь мы нечто другое. Теперь мы стали духом, атмой. А когда мы стали атмой, тогда мы едины с этим вселенским существом. И оно заставляет нас делать все. Как мои пальцы не имеют эго по поводу того, что я делаю что-то, и я касаюсь большого пальца, потому что это часть этого тела. У нашего носа нет эго, что он особое образование, которое дышит. Мы говорим: «Я дышу». Мы не говорим: «Этот нос дышит». И нос так не сказал бы. Этот рот, который мы едим пищу, никогда не говорит: «Я ем, потому что я рот». Когда вы становитесь едины с этим целым, тогда вы просто чувствуете, что целое работает, и мы, как часть, работаем вместе с ним, и со всеми обязательствами покончено. Сегодня у нас небольшая лекция об эго.
Поскольку я подумала, что мне следует рассказать вам о том, что до сих пор в том, что касается пробуждения кундалини на Западе, мы всегда сталкивались с этой проблемой эго. А также суперэго. Те, кто ходили к различным гуру, стали одержимы своими гуру. А они приходят как облегчение для эго-ориентированного общества. Представьте, что какая-то лошадь скачет, а вы скачете на этой лошади. И вот приходит человек, который говорит: «Хорошо, сейчас я привяжу тебя к животу лошади, а сам сяду в седло». Вот так частично выглядит одержимость. Так что вы чувствуете расслабление, знаете, хорошее расслабление. В конце концов, вам не нужно управлять лошадью, не нужно подпрыгивать. А наездником становится кто-то другой, понимаете? Вы также чувствуете, что не несете больше ответственности. Это делает наездник. Но через какое-то время под животом лошади у вас начинают появляться всевозможные физические проблемы. При суперэго у вас возникают физические проблемы. Вот почему лучше иметь суперэго, чем эго. Потому что вы понимаете, что не хотите больше иметь физических проблем. Но если у вас есть эго, у вас никогда не возникает физических проблем. Или физически вы даже можете улучшиться. Вы чувствуете себя очень хорошо, на вершине мира, понимаете? Это самая большая проблема. Но у вас появляются психические проблемы. Вы не можете уснуть, вы без конца думаете и думаете, как сумасшедший. Вы не можете прекратить думать. Вы постоянно спорите, что это нужно сделать. Вы думаете, что все должны делать вашу работу, в то время как вы являетесь самой важной персоной на свете. Таким образом, у нас остается всего лишь один выбор. Это быть в центре. Наблюдать за своими эго и суперэго. Все сахаджа-йоги, те, кто реализованы, должны наблюдать за собой, не за другими. Вы не должны ничего ожидать от других. Просто ожидайте что-нибудь от себя для разнообразия. С эго вы делаете это. Ожидайте чего-то от других. Суперэго вы делаете для других. А в самореализации вы излучаете свой дух как радость, любовь и красоту. Да благословит всех вас Бог. Положим правую руку на сердце и пошлем мир и любовь всем людям на планете Земля. Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Сделаем банданы. Благополучие, благоразумие, безопасность, справедливость, мир во всем мире. Жечь ли матушку? Сделаем следующий бандан. Развитие, распространение сахаджа-йоги, коллективность сахаджа-йога, приход новых искателей. Кришна Матаджи. Еще один бандан. Работа семинаров, вебинаров, работа в коллективах, работа ашрамов, Джишри Матаджи. Сделаем еще обратный бандан на разрушение негативности, атакующей сахаджа-йогу снаружи и изнутри. Чистый матрица.
Опустим руки к земле, постряхиваем, пощелкаем пальцем. Сведем ладони вместе, пропадем ом. Поднимем энергию, выровняем боль. Всем спасибо.
меня.